А ну, отдай мой каменный топор. И шкур моих набедренных не тронь. Молчи, не вижу я тебе в упор. Сидим он и поддерживай охонь. Выкатывать не смей на мелочах. Не обошляй семейный наш уклад. Не убрана пещера и очаг. Разбаловалась ты в матриархат. Придержи свое мнение. Я глава и мужчина, и я. Соблюдай отношения. Первобытно общинные. Там мамонты убьют, поднимут бой. Начнут добычу поровну делить. Я не могу весь век сидеть с тобой. Мне надо хоть кого-нибудь убить. Старейшины сейчас придут ко мне. Смотри, еще не выйди голый к ним. Век каменный не достать камней. Мне стыдно перед племенем моим. Пять бы жен мне, наверное, разобрался бы с вами я. Но дела мои скверные, потому моногамия. А все твоя проклятая родня. Мой дядя, что достался кабану, когда был жив, предупреждал меня. Нельзя из людоедок брать жену. Не ссорь меня с общиной, это ложь, что будто к тебе кто-то пристает. Не клевещи на нашу молодежь, она надежда наша и оплот. Ну что, глядишь, тебе пока не бьют. Отдай топор, добром тебе прошу. И шкуры где ведь люди засмеют. До трех считаю, после задушу.